Здравствуйте, дорогие подписчики! У нас сегодня еще одна очередная проблема с Peugeot 3008, мотор EP6 турбо. Значит, клиент жалуется на потерю динамики, клиент жалуется на посторонний звук со стороны ГРМ металлического характера. Сейчас мы покажем, как это звучит, что с этим делать и как этого избежать. Надо только, наверное, Характерный звук. Пробег на данный момент у машины 52 тысячи километров. Присутствует характерный звук металлический с правой стороны. Сейчас будем замерять цепь ГРМ и встретимся с вами после разбора. Итак, мы подразобрали немножко мотор. Значит, для того, чтобы нам замерить цепь, выкручивается натяжитель цепи газораспределительного механизма. На ней вот есть такой толкатель гидравлический, который работает за счет подачи в него масла. Да, толкатель подвигается и, соответственно, натягивает нам цепь. Когда цепь растянута, расстояние отсюда до сюда измеряется вот таким имитатором. Мы сейчас его закрутим вместо натяжителя цепи и померяем, сколько у нас от толкателя до вот этой оси будет расстояние. Значит, номинал, допустимые нормы 68 миллиметров. Все, что выше, это ведет к замене цепи газораспределительного механизма. Сейчас закрутим, достанем и померяем, сколько у нас получится. Данная проблема происходит часто из-за того, что многие владельцы данных автомобилей не следят за уровнем масла. Ну, как правило, после 60 тысяч здесь появляется в данном двигателе жор масла. Присутствует он, если нет течи, присутствует он по причине того, что со временем твердеет кромка маслосъемного колпачка, там резиновая часть, и он перестает снимать масло. Соответственно, если у нас нет уровня масла, то натяжитель некорректно работает, цепь из-за этого вытягивается. Также мотор имеет непосредственный впрыск в цилиндр, что усугубляет, так скажем, долговечность работы данного мотора по причине того, что клапана на впуске не омываются бензином. Соответственно, со временем там происходит отложение, и клапан перестает тоже корректно работать. Из-за этого машина может неровно работать, может детонировать, будет повышенный расход топлива, будет повышенный расход масла. Ну, в общем, некорректная работа. Соответственно, для того, чтобы это избегать, менять нужно чаще масло, следить за его уровнем по щупу. Сейчас мы закрутим натяжитель цепи. Он стоит здесь не в очень удобном месте, и вообще, в принципе, не очень удобно здесь производить ремонтные работы. Вот. После этого произведем замер, и нам будет уже понятно, точно ли здесь вытянута цепь или здесь какая-то другая проблема. Хотя я больше чем уверен на 100%, что цепь у нас вытянута. Проверяем имитатором.
цепи видим 81 миллиметр. 81 миллиметр это очень сильное натяжение. Напомню, номинал составляет 68. Вот, на основании данной диагностики мы видим неисправность так называемое вытяжение цепи газораспределительного механизма. Соответственно, нельзя просто поменять цепь, да? Меняется помимо цепи детали разового монтажа, и мы рекомендуем это делать по причине не того, что мы это придумали, а это предписано заводом-изготовителем. В данном случае мы меняем сейчас цепь и все детали разового монтажа. После этого заведем, послушаем, посмотрим, как себя будет вести машина. Итак, дорогие друзья, мы закончили работы по замене цепи газораспределительного механизма. Соответственно, после проведения диагностики ошибок в блоках управления нету. Мотор, как видите, работает исправно. Никакого постороннего шума у нас не присутствует. Соответственно, мотор полностью готов к дальнейшей эксплуатации. Если будут какие-то вопросы или вас заинтересовали работы, мы выполняем много разных работ. Можете звонить, обращаться, ссылка в описании. Ставьте лайки, подписывайтесь на наш канал. До новых встреч!